Дело в том, что там было лето, там же все наоборот, ребята. Здесь лето, там лето, здесь была зима. То есть там солнце, здесь сугробы, страшные метели, по имейлу отырки получил, что все заметает. Вот, там вода в раковине закручивается в другую сторону, проверяли, честно. Солнце, естественно, на севере, а не на юге. В общем, все наоборот. И вот как раз, когда здесь были метели и засыпали Москву, мы там купались, вот я, и появился стихотворение. В новозеландской речке Клузи сломал на медне два весла. Она ревела, как джакузи, и воды бурные несла. И, глядя вдаль, на берег скручи, жену с тоскою вспоминал. А в это время снег колючий Москву нещадно засыпал. На теплый стан Арбат и Пресню, Пречистенку и Строгино. А я в Зеландии под песни пил терпко красное вино. Защитным кремом мазал морду, чтоб солнцем гнойным не спалить. На шхуне плавал по фьордам, при этом продолжая пить. В Москве ж, воистину страдая, все в пробках маялся народ. И я страдал, об этом зная, и про мороз, и гололед. Нельзя мне быть таким слезливым, хотя характер Богом дан. Подумал я, и выпив пиво, пошел купаться в океан. Солнце встало на востоке и сказало солнце вдруг: я хочу идти на север, не хочу идти на юг. Солнце вряд ли виновато, что не так оно идет. Я в Зеландии, ребята, здесь же все наоборот. Здесь озера, реки, раки, птичка киви здесь живет. Раторуа, Таранаки и приветливый народ. Пахнет сероводородом, очень много здесь коров. Мы с приветливым народом вместе ходим без штанов. Солнце лупит по загривку средь новозеландских вод. Я за этим добрым малым, Русь покорна, как баран. Капитана Джеймса Кука съели много лет назад. Но людей, гласит наука, люди больше не едят. Маорийцы на концерте пили нам, долбали турист. Только верите или не верите, но у нас пропал турист. Я живой, и это славно, все мне в кайф. Съели группой двух баранов и засняли южный.